Здравствуйте, с вами Радужная палитра. Сегодня мы нарисуем с вами собачку. Начнем с головы. Голова у нас овальная, немножко вытянутой формы. Дальше у нас пойдет туловище, оно тоже примерно овальной формы. И ножки, и передние, и задние. Две впереди нарисуем, и две сзади. Небольшой хвостик, глазки, носик, ротик и ушки. Нарисуем полянку, на которой она стоит. Сзади еще какая-то полянка. Вдалеке стоит ее будка. За будкой кусты. Большие деревья, может, сзади где-то. Солнышко светит. Может, это тучка. В переднем плане мы нарисуем миску. Собачка будет у нас кушать. Все, приступим к краскам. Возьмем большую толстую кисточку, возьмем белый цвет на палитру, можно побольше. Начнем с фона. И у меня есть голубой. Я голубой смешаю с белым, чтобы получился еще более светлый цвет. Это у нас небо. Хорошенько перемешаем и обведем по контуру. Кисточку помоем, высушим и будем закрашивать лужайку, кустики. Возьмем зеленый на палитру и можно чисто зеленым цветом закрасить передний кустик. Такими круговыми движениями можно закрасить. Закрасим с этой стороны. К этому зеленому я добавлю желтого. Кисточку помою, высушу, возьму побольше желтого, смешаю с зеленым. Получится такой красивый нежный цвет. И закрашу дерево, которое на заднем плане. Хвостик можно закрасить у собачки. Туловище оставлю не прокрашенным. Также закрашу с этой стороны кустик.
можно белым цветом еще сделать такие вот круговые. Разбавить, чтобы неоднородный цвет был. А далее добавляю белого к этому зеленому. Цвет у нас становится светлее. Можно еще немного. И закрасим дальнюю часть травы. Как с одной стороны, так и с другой. Еще больше белого возьму, сюда смешаю. Добавлю желтого. И закрашу всю полянку. Можно взять тоненькую кисточку и на деревьях еще нарисовать такие вот закрученные линии. Где-то чисто зеленым добавить контуры. Моем хорошо, высушиваем. Сейчас будем закрашивать собачку. У меня есть такой цвет охра. Переложу на палитру. Можно взять немножко белого, смешать. Этим цветом закрасим туловище собачки. Также закрашу две ножки. Это одна передняя, другая задняя. Теперь к этому цвету добавлю больше белого, размешаю хорошенько и закрашу мордочку. Можно все закрасить, глазки, ротик, носик, все. Больше возьму белого. И закрашу задние лапки. Кисточку возьму меньшего размера. Небо у меня просохло, поэтому могу взять желтый цвет и закрасить солнце. Средней кисточкой сделаю лучики.
Если плохо прописывает, можно два раза нанести краску. Один раз нарисовать, сверху еще раз. Будут лучики яркие. Когда у меня мордочка просохла, я беру белый цвет и закрашиваю глазки. Обязательно нужно дождаться, чтобы краска просохла. Иначе она все растечется и будет некрасиво. Также белым цветом я закрашиваю внутреннюю часть миски. Беру немножко голубого и внутри закрашиваю полосочку. Голубым цветом из баночки можно взять и закрасить миски. Придать ей объемности, голубой цвет, добавить красную чуточку. И с одной части добавить потемнее. Ну, с этой частью можно здесь темненько пятнышко нанести. Смотрим, если полянка просохла, можно приступать к цветочкам. Возьму синий, белый размешаю. И голубые цветочки сделаем. На дереве сделаю красные яблочки. Могу сделать тучку. Белым цветом. Можно сделать несколько тучек, можно одну, на ваше усмотрение. Помою, высушу кисть и коричневый и темный возьму, перемешаю с этим светлым, который у меня был до этого. Получится такой средний. Темно, не светло-коричневый. И этим цветом я закрашу хвостик и ушки. Могу добавить светлого больше и сделать пятнышки на собачке. Это опять по желанию. Хотите — делайте, хотите — нет. Я сделаю, нарисую пятнышки в собачке. Возьму темно-коричневый, черный. В равных пропорциях размешаю. И возьму самую тонкую кисть. Самой тонкой кисточкой я нарисую ротик. Носик. Ух ты. Теперь приступим к домику. Возьмем красный, смешаем с белым.
и закрасим будку. Теперь красным добавим синий. Закрасим дырку в будке. Моем кисть. Возьмем тоненькую. И желтым цветом можно сделать. Линии разделить, показать, что домик у нас деревянный. Возьмем снова среднюю кисть. Белым цветом сердцевинки цветочков сделаем точки. Нужно дождаться, когда наши глазки подсохнут, тогда мы сделаем зрачки. А сейчас можно еще взять вот тут коричневый, немножко темный, немножко светлый, и сделать бровки. Возьмем желтенького и белые сердцевинки цветов. Мы сделаем еще желтые точечки. Также можно на яблочки желтые пятнышки добавить. И в самом конце глазки. Рисуем черные точки. Ну вот и все, наша собачка готова. Если понравился рисунок, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить ничего нового. И до новых встреч! Когда картина высохла, по желанию можно обвести черным маркером. Но это если вы желаете. Мне кажется, картина заиграла более интересно.